Благоденственное и мирное житие, здравие же и спасение, и во всем благое поспешение, верное и непоколебимое стояние во святей православной веры, подашь, Господи, паломникам во святую Суброцкую обитель и жителям селения села Служанка, и всем здесь предстоящим и молящимся, и сохрани их на многое лето. Многое лето, многое лето, многое лето, многое лето, многое лето, многое лето, многое лето. Мы физически устали, но духовно, думаю, мы бодры, потому что мы еще не достигнули своего цели. Я верно благодарю от имени паломников селению Случанка за подрихтовку по кармам всего, что тут нам предлагаете. Вас немного господаров в этом селении, а нас много людей пришло. Тим не менш, напевно, спустошені кажуть зробити, тут нічого не залишиться, у вас вже гроші на столі. Я желаю, щоб Господь за ваше серце, за вашу доброту, за вашу милость паломника помагав вам в дальнейшем бути завжди твердими в вірі, завжди стойкими людьми, повними любви і терпеливості друг другу, і храни Господь вас всіх на много лет. Спасибо. А тепер, будь ласка. Святому